Полгода войны и тысячи жизней реальных солдат обернулись для кого-то за облачными рейтингами. Я что ты зараз скотина, мне заткнешься. Ты знаешь, будешь сидеть? А в арсенале политтехнологов появились новые способы влияния на народные умы. Последний писк избирательной кампании – люди в камуфляже. Войны в списках стали важным атрибутом для любой партии. У нас тут на... секунды. на... у нас пожалуйста, не надо. Герой АТО. Плотят от плоти, мощных пиар-компаний или настоящие герои из народа. Военные в Раде. Зачем партии укомплектовываются командирами и в какую игру играет власть со своими защитниками? Что несут в Раду боевые командиры? Смотрите только в секретных материалах. В современных реалиях украинские военные стали символом народного сопротивления. У меня есть надежда, и достаточно большая, что это ты... Всяком случае, молодые честные офицеры. Общество верит. Люди в камуфляже или на худой конец с микрофоном способны на изменения в структуре власти. Комбат, э, герои Евромайдана, гражданский активист, э, там политолог и журналист. То есть это вот как бы в принципе классика жанра. Сказал свой час у бисмарка, что да. Я делают ковбасу и как делают политику, это ну, две вещи, про людям не знать. Под прикрытием военной формы старые политические партии будут пытаться провести в Верховную Раду нужных людей. То есть они начинали переговоры с одной политической силой, второй, третьей, и в конечном итоге где-то заканчивали на четвертой и на пятой. Торг шел о том, проходная политическая сила. Во-вторых, каждый комбат пытался с собой провести несколько таких боевых поворотимов да, и выставлял свои требования. И самое главное, в какой части избирательного списка находиться. Сколько? Богат. Ну, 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 в районе 2 миллионов долларов. За что? За миссию списку. Больше всего военных в списке очередного фронта Арсения Яценюка. Под его знамена встанут Юрий Береза, Андрей Татарук и Казак Гаврилюк. Это мне, это тоже мне и все, что осталось, тоже мне. Самопомощь Садового сделала ставку на батальон «Донбасс». Семена Семенченко, Павла Кишкаря и Ярослава Маркевича. Настоящие мужчины приглянулись и Олегу Ляшко. Спиной к спине с радикалами стали Сергей Мельничук и Артем Витко. Батальоны Айдар и Луганск. Скоро зустринемся. Блок главнокомандующего укомплектовался полковником Мамчуром. От свободы выдвигается Старлей Миргородский. А бывшая заключенная Тимошенко заручилась поддержкой нынешней узницы Нади Савченко. Господи, ты поможи. Мы хотим им задать всего несколько базовых вопросов. Зачем? Чтобы каждая людина за свои вчинки могла отвечать. Почему именно он? Чем острее вопрос, тем мне відверто говоря, что интереснее отвечать. С какими законопроектами идет в Раду и не боится ли остаться один на один? Со своими чистыми помыслами в парламенте. Едем командиром. Для парламентской кампании они мобилизовались быстрее, чем по боевой тревоге. Белевский Андрей Петерук, Андрей Анатольевич. Матеченко Константин Владимирович. А я Гаврилюк Михаил Витальевич. Предвыборная гонка этого года – последний шанс для тех, кто хочет вернуться в политику. Неужели герои войны для них всего лишь ширма? И знают ли о своей участи сами воины? Депутатство – все это, на Для нас шлях, чтобы лоббировать интересы батальонов. Сил. И основная мотивация в Раду, я как житель Донбасса, прямо могу сказать, что где-то здесь в центре не до конца понимают ту ментальность э, нашего региона. Я со своей стороны буду стараться сделать все то, что от меня зависит, еще, ликвидировать тот коррупционный беспредел, который творится у нас в стране. А самая-самая Таша часть – это то, что из наших депутатов, Президента, из всех. все люди были прикосновенны. Снять это все Комбат в списке – отличная наживка для избирателей. Если вы считаете, что руководство партии э, сделало определенный пиар-ход, то давайте посмотрим э, снова же по истечении времени. По крайней мере, они честны. Они не взяли на мое место э, любого другого человека, который бы за пятый номер партии, который 100% пройдет в парламент, заплатил бы определенную и достаточно крупную сумму денег. У каждого свое мнение. Может кто-то так считает. Где-то отчасти есть действительно повод, чтобы так считать. Для меня, у меня было несколько пропозиций, я не хочу их конкретизировать. Минимум в трех прохідних партиях входить в первую десятку. Ці люди даже, когда мы переможемо, и на дальше будут защищать нашу Украину. Якщо вони в такий страшный час захищають, чтобы можуть погинути. а умерный час коррупционерами я думаю, им будет легче, и они дальше будут защищать. Это верные сыны нашей Украины. Мы переходим на личности. Из салона мощного внедорожника Константина Матейченка. мир кажется несколько ярче обычного. Коренной житель Донбасса в своей программе предлагает все-таки услышать Донбасс. Мы переходим на личности. Из салона мощного внедорожника Константина Матейченко мир кажется несколько ярче обычного. Коренной житель Донбасса в своей программе предлагает все-таки услышать Донбасс. Меня услышат. Я все всегда говорю, поверьте, меня услышат. Вчерашний солдат уже мыслит как политик. Давайте так. Цель любой партии – это улучшение благосостояния жизни людей. Так или нет? И не хочет говорить про деньги. Вы знаете, я не занимаюсь финансированием или не связано с финансами. Не хотят говорить и его военные товарищи. Насколько мы стремимся, настолько мы и прозрачны. Мне абсолютно не интересно, кто спонсирует какие парки. Начинаем выяснять законотворческие амбиции защитников родины. Начали закрывать, вообще того, боюсь, я еще над этим не думал. Ну, пока до выборов, ближе до выборов я думаю, что он не будет готов. Кстати, компартийчика и народный депутат матейченко. Кто будет более эффективный, как вы считаете? Вважаю второю. Комбат Андрій Тітюрук і конечно же, богатий опит общения з людьми. Я думаю, що ми створили, не нам оцінювати, але я думаю, що ми створили більш ніж ефективний батальйон, який визнають навіть росіяни. Це показує, що в тій ситуації ми виявилися досить ефективними. Я думаю, що таку ефективність можна абсолютно перенести в парламент. Но готовы ли воины добра вести компетентную законотворческую деятельность в Раде? Если депутат Константин Матейченко, сидя в Раде, э, получит на рассмотрение пакет законов о стабилизации курса долларов и нивелировании валютных рисков, э, как быстро он сможет вникнуть в суть вопроса? Хороший провинциальный вопрос. Ситуация такая, знаете, в жизни все знать невозможно. Як, вивчати питання, вирішувати вы варіант, какой вариант кращий и голосувати. Я буду изучать этот запрос настолько плотно, насколько я вообще смогу в него вникнуть. Если нам будет костный хватать, значит, не найдем, у нас мало в нашей Украине умных голов. Впрочем, наличие офицеров у власти в других государствах – давно устоявшаяся практика. Вьетнамцы держали нас в одиночных камерах. Если нас ловили на том, что мы разговаривали друг с другом, нас избивали. Сенатор Маккейн – один из тех, кто пришел в парламентские коридоры через военный окоп и двухлетний плен во вьетнамской армии. Сенатор Джон Маккейн. Я был летчиком. Первое боевое задание над Ханоем я вылетел в октябре 1967 года. Сейчас его прошлое это сюжет для фильмов. Меня подбили, я катапультировался из кабины самолета. И повод поупражняться в ненависти к западу у российских властей. Господин Маккейн, как известно, попал в плен во Вьетнаме и просидел не просто в тюрьме, а в яму его посадили. Он сидел там несколько лет. У любого человека крыша съели. Не знаем, как насчет законов, но наличие в ради военных обещает нам яркое зрелище. Добиться изгнания предателей из украинской политики, так называемой пятой колонны, для того, чтобы добиться реальной реформы украинских вооруженных сил и для того, чтобы изгнать вот этот весь продажный генералитет из стен Министерства обороны. Армия бюрократов имеет богатый опыт ведения политических войн. Но чем заканчивается противостояние реальных и кабинетных воинов, пока еще не знают. В Советском Союзе фронтовиков в послевоенном парламенте, после окончания второй мировой войны, было не так много, будем говорить откровенно. Основную массу составляли тыловики, работники так, так называемых советских партийных структур. товарищ Сталин вообще фронтовикам не доверял, он их пытался как Жукова задвинуть там, с поста министра обороны, задвинуть на Одесский военный округ, потому что они понимали, что у этих людей как бы, у них очень ну, там, серьезные требования, да, и, как бы, и, соответственно, они способны вести себя часто непрогнозированно. Станут ли они контролерами власти или просто дорого обойдутся своим патроном, пока еще не ясно. Еще когда только начиналась весной эта террористическая операция, І було зрозуміло, що приход комбата дуже многих людей напрягає і тривожить, тому що сьогодні ти комбат, а завтра ти політик, ти лідер фракції, чоловік, який, собственно говоря, має внутрішній стержень і тебе купить там, запугати намного складніше. Соціально зараз для мене на другому плані. Якщо ми е, не розставимо пріоритети, якщо ми зрозуміємо, що спочатку треба відвоювати е, незалежність, не, не питання Донбасу у Луганську, ворога значно ширший план. что мы сейчас это на другой план, то не будет ничего, не будет никакой социальности. Есть такое выражение, если ты остановился, то тебя уже обогнали. Вот иногда с нашей властью вот смотришь, люди остановились. Понятно, что мир не стоит на месте, нас обгоняет. То, насколько вы знаете, боевых офицеров и рядовых, которые приглашены в различные политические проекты. Я больше чем уверен, что будет гораздо сложнее решать финансовые вопросы тех, кто считает, что их можно решить, З тими, хто вже пройшов територію війни, хто вел своїх людей і у кого ці люди дітионерів, це все треба ламати, це все треба перетворювати, робити нову молоду державу, от, і починати. потихоньку продвигать, потихоньку развивать нашу Украину. Какое будущее у новых игроков украинского политикума, не скованных общими схемами и бизнес-интересами со старой украинской элитой? Что выберут нынешние власти? Держать в узде свободолюбивых комбатов, либо меняться в соответствии с запросами общества? Я не верю в то, что этот парламент в долг. Я считаю, это будет очень короткий парламент. В силу своей разнородности, разношерстности он проживет недолго. Это может... Жизнь продлится от полугода до, до полутора лет. И поэтому я думаю, что те вот там драки, которые мы наблюдали при участии в партии региона, это может показаться там детским садом на фоне тех умений, которые эти люди вынесли и что они будут делать со своими оппонентами, если им вдруг что-то не понравится. И уже на